Ассаламу алейкум. С утра приходит сообщение о том, что на территории Грозного упало 4 дрона. Предположительно, что дроны украинские. Упали они на территории 2-го полка имени Кадырова, ОМОН и здание ФСБ, если верить тем сообщениям, которые поступают. Вот по этому поводу хотелось бы несколько слов сказать. Я с самого начала убежден в том, что такого рода действия со стороны Украины, если допустить, что это украинские дроны, не несут никакой полезной нагрузки для Украины. Потому что все эти дроны падают именно на те территории, где находятся исключительно кадыровцы. А эти кадыровцы исключительно работают на подавление чеченской воли. Казалось бы, да, логично будет, если подразделения кадыровцев, которые работают на подавление воли чеченского народа, то логично будет атаковать такие цели. Опять-таки нет. На территории Чечни сегодня нет никакой силы, которую можно реанимировать и зачислить в ряды сопротивления, потому что Российской Федерации под наблюдением этого мирового сообщества удалось на корню уничтожить чеченское сопротивление на территории Чеченской Республики как таковой. Поэтому эти попытки, если даже допустить, что украинские дроны падают на территорию разных подразделений кадыровцев, для того, чтобы поднять местное население, они тщетны. Далее. Не то, что дрон, который упал на территорию того или иного подразделения кадыровцев, даже брошенный камень в сторону кадыровцев для нас, чеченцев, это колоссальная радость. Мы всячески поддерживаем и радуемся каждому упущению, каждому падению, каждой смерти, каждому ранению или что-то в этом роде касательно кадыровцев. Для нас это колоссальная радость, и мы всячески поддерживаем это. Но одно дело, когда для нас это радость, и мы это поддерживаем, а другое дело, когда в глобальном смысле это ничего не меняет. Если украинцы действительно заинтересованы в том, чтобы пошатнуть кадыровский режим, так называемый кадыровский режим, по сути это путинский режим в Чечне, то они должны нацелить свои дроны на территорию Ханкалы, на территорию других подразделений и баз, где находятся исключительно русские. Это самое важное. Остальное все не важно, остальное не имеет никакой нагрузки. Все чеченцы, которых можно реанимировать, можно поднять на борьбу против сегодняшнего режима Путина и всей России, они сегодня в подавляющем большинстве находятся на территории Украины, за Украину и находятся на территории Евросоюза. Остальные либо отошли от дел, либо согласились с тем, что сегодня правит этот режим, либо радикализовались и готовы воевать со всеми, с кем можно вообще воевать. Я имею в виду про радикальных исламистов, коих у нас тоже немало. Вот, основная масса, она заседает в Турции, некоторая часть находится в Сирии, Ираке, очень маленькая часть. Вот такое положение дел у нас сегодня, если говорить касательно чеченцев и Чечни.